Я здесь. Еще.
Маша, да, ты меня сказала? Организатор. На разминку ранили. Кого? Андрей. Как? Не, ну в лицо ладно. Первый парт. Я вернул. Диагональный удар прямо в перемену. С такой силой мяч прилетел. Ну, опять, смотрелось-то вообще все. Состав, да, А? Нет, по составу. Я там по-моему, всех знаю примерно. На поле выходи! Вот я потом посмотрела, что я говорю, что который отходит из зала. А так, что смотрю, читаю, там, забивать есть умнее. да, я тоже сказала, снизу, но сегодня потому что, да, за голову сложно. Это хороший не а что? В целом, что? Не, ну сложно поиграть. Сложно поиграть. Нет, все равно поиграть. Обычно играет так. Слушай, у меня как-то была такая. Я из этого выбора просто играл, потому что очень в этом я не проиграла. То есть на пасу не поставишь, на пасу поставишь. То есть, например, ты хватишь снизу, как девочка рвать. Ну, как бы девочка не такая. Мячик поиграть. И поэтому я поменяла это как она не принимала лучше, она принимала. Но мы ее не закрывали, потому что она очень была видите, хорошо, в этом движении. Давно не разумно. Это фигня. Давно, но ты не Слушай, 11 часов кого если месяц минимум, то 11. Не, бахилы. Ужасно. Конечно, больно. Близко, что тебе толком? Иголки, кого ты думаешь? Короче, середина января, и потом, наверное, спрячь, не знаю. Вот это по чуть-чуть как-нибудь по кусочку, а потом не знаю. Не, мне так как бы нормально, потому что смысла не будет, я просто похерю все. Зубы просто я сегодня не спирту. Нет, здесь немножко бело. Я не Дайте получше мяч. Федя, хватит выпендриваться. Все. Ну,
это не жарко, да, нормально. То есть комфортно. Слушай, они всегда, они всегда так, они стоят постоянно. Нет, просто не тоже было. Ребят, вот сейчас 2 игры перерыв. Да, да. Вот, Я удивлена, что если закрыли. бананы, Закрыли. Нет, вот есть кафешка закрыта, то, что мы кофе возьмем, там же тоже есть какие-то снеки точно должны были быть. да, снеки какие-то, сникерсы, я даже кофе не покупала, думала, здесь возьму. Чем Богу кормила, чем палком? Чем Богу кормила, чем все палком? Значит, силы много. Смотри, у них в команде. Силы много, да, палком? Так получилось. А кто первый выбирал? Он Диму забыл? Он забрал, он не знал. Нужно было сдать. Слушай, он, наверное, убрал, слышал, он такой, может, сюжет. А его оставили на самом деле.
раньше. Они просто прям встали сразу. Там грех не Потому что я буду историю подсказывал. Давайте. Да там еще прыгать, прыгать не перепрыгать. 20 даже. Отсюда время. Заметно. Где-то, видимо, двигается. Я в этом просто, они, видимо, не знают, да, где свои нервы, как все. То есть как бы не расстраивайтесь. Они говорили, что типа вот там в сентябре, вот в ноябре, в сентябре они пускались подходить. Да надо Через сколько общаешься? сейчас как-то там очередного спрашивать. Знаешь, он ходит на работу и спрашивает. Что было? Не-не, Сетка была? а да, он отдал мяч? Куда отдал мяч? Уже не сетка. Да, на самом деле, смотришь, они неплохо. То есть, не знаю. Есть кому Хотели 5-1? Да Нет, ты хотел, да? Нет, я как раз максимально отказался. нет, конечно. Просто без Пойдем покурим. На следующую. Игорь, покурим, блин. Да монстр вообще. Хоть без разминки играет вообще. Так он просто поспал после этого. Да, он уже подсказал. Сейчас заново нажал свою лучшую игру. Господи, одну из 10. Тебе стало 6 пива, все, 3 дня потом не встречаете. Это несколько. Я тоже играть не смог. Ну, может, он уже поспал. Вообще, я читала, что он встречается. Нет, правильно. Если вы должны даже не знать. Нет, вот здесь. А мы что, вот сюда, там. А, да, да. Да, конечно. Чувствую, что я люблю здесь город. Бывает.
это вот. Да, такие. Посмотрим, как они выглядят, удобно. Очень, а что стали очень плохо? Они записали, что ребенок брал 40 лет, а оказалось, Короче, я просто слышала, что люди отзываются хорошо. как правило, сколько еще придет? 30 с чем? 37, 37. Что-то То есть там порядка. 10 какой-то сервис, есть 20 с чем-то. Ну, даже примерно 40-50 долларов. В квартире нашей, да. Это что мои если ты знаешь фирму, что ты можешь. Так вот из Моревера на цветок. Там есть Если бы там же больше процветал, было, что да, ради что именно может как-то разобраться, начнут. Так он пришел сам, мне кажется. Так высокомерно звучит. В честь тебя же команды. Это вообще просто. Кого не вспомнишь? Сейчас мы нашу Тактика такая. не суть. Регламент для кого хочешь. Потом все занимают, как бы, извиняюсь. Куда-то Нет, это правда, но окей, но там не было ничего. вот, этот не Да, этот нет, видимо, потому что это обычно, когда на команде собирают, я еще чувствую, А, что окей. не собираются. Потому что иначе было бы... нельзя. Да, потому что причем там тоже надо выбрать хорошо, выбрать команду, не, здесь не можно. Это не надо.
локомотив упаривал. Это четырех, да? Ну, четырех, а мне что-то ребята говорят, ребята раз они какой-то футбол, что я тут серьезно, наконец-то еще посмотреть. То, что мне хотя бы интересно. Там какой-то мемориал, кто выиграл? Казань? В третьей партии. Артем, конечно, у нас всю игру делает. Это кто? Это мальчик 2 метра. Что это, в смысле, как один в поле не было, ничего подобного. Конечно, я предлагаю, чтобы меняться, потому что не выиграл плюс 10. Мальчик, который редко вижу. Да, но я пока не забивала. Это просто что Да, вероятность ошибки будет. конечно. Я вот не могу быть, это что за что я поняла, как раз спрашиваю, что я сложно Да, но потом себе ногу потому что вот здесь вот, даже если она держит достаточно сильно, что А, не одна игра. О, игра самая простая.
6 часов. Значит, мы сейчас еще одну Она не знает вообще. Да. 16-10 Андрей. Андрей 1-0. Потом еще одна партия. Андрей, Потом сауна. Да? Ир, сдавайся. Мы уже одну выиграли. Мне я могу вообще не играть, если честно. А у вас еще девушки есть? Да. Тут Тамара уже так снимает куртку. Смотри, куда скидываешь. Вот.
Он почти 10 килограмм. Нет, это Конечно. Хотел. Все стоят. Почему он с тобой? Ну, просто строительство, ребята, значит, меня пойдет и так. не